Сегодня мы ремонтируем насос высокого давления Бавленец. Один у нас перестал качать, работает, жужжит, но не качает. Поехали. Для того, чтобы разобрать его, нам нужен ключ на 13 и шестигранник. Не помню какого размера. И все так вот. Он легко крутится. Срываем, он стоит на стоп-резьбе. Сначала его срываем, а потом он легко крутится. Вот так вот. Вот мы раскручиваем сейчас последний болтик. И сейчас я покажу, в чем проблема. Вот у него вот этот электромагнитный импульс, когда проходит, он делает так вверх-вниз. Сейчас мы его... Вот он, все. Резинка еще снизу идет, которая к нему подсоединяется. Так. Все тут застряло. Секунду. Вот. Проблема-то вот в чем. Откручивается вот эта мембрана. Ее просто ставим на место. Ставим шайбу. И затягиваем. И собираем все в обратном порядке. Теперь мы собираем это все в обратном порядке. Вот эти выставляем также ровненько. Вот эту ставим на ту сторону, где у нас от воды. А вот здесь оставляем, где для воды. Здесь у них разницы почти нет, но если только чуть-чуть стенка может быть. Ну, разницы нет, как сыграть. Не одинаково. Ну, вот так вот ставим. Потом сверху ставим отверстие для воды. Соединяем. И все. И теперь осталось сильно-сильно затянуть его. Все. Ну что, теперь проверяем наш ремонт. Включай. Все. Все работает. Выключай. Всем спасибо за просмотр. Ждем вас снова. Приходите и поддерживайте нас. Мы делаем ошибки, чтобы вы не ошибались.